В ефірі проекції Миті Рік по тому ваша особиста машина часу, яка дозволяє ззирнути на рік вперед. Що за рік прагне змінити у своєму житті Тетяна Хишко із Києва? Зараз дізнаємось. Тетяна, вітаю вас. Яка мета привела вас до цієї студії? Я хочу знайти сина, якого не виділа 11 років. и попросить у него прощения за испорченное детство. Ну, дело в том, что его забрали в интернат, а меня посадили на пять лет в тюрьму. Сколько вашему сыночку тогда было? Семь лет. Его зовут Максим. Он у меня младший, его папа из Нигерии. Он был старше меня на 12 лет. Это были мои первые серьезные отношения. И вот, ну... Сколько вам было тогда? Мне было 17 лет. Мы с ним познакомились Буквально вот через неделю он снял квартиру, чтобы мы с ним жили отдельно, да. Но через полгода я забеременела. Винд у вас добрый стало все? Ну да, поначалу, да. В принципе, он любил меня. Он начал работать на базаре, продавать Вот, Ну и там начал выпивать. Он уходил утром на работу, и я ждала. Если он придет в 7 часов вечера, значит он придет трезвый. Если он придет позже, то все. Это скандал, это драка будет. Вот так. Я постоянно его выгоняла. Он приходил, мирился там, приносил цветы, задобривал маму. А мама? Ну, она хотела сберечь нашу семью. Вот так. Она говорила, что каждый следующий будет только хуже, Таня. То есть мама вас в 18-летнюю девчонку заповняла, что бье, значит, любит, так? да? Да, да, получается. Что было далее? Вы разлучились? Мы с ним не расписаны были. Ну, расстались, да. Ну, потом у меня за год умерла мать, отчим и отец. Да. Протягу да, Матурок? да, да, да. Была сложная ситуация в жизни. Денег не было. Ну, у меня была подруга, беременная была, осталась без жилья. Она попросилась ко мне пожить какое-то время. И она приходит, говорит, Таня, идем, я тебе... угощу, говорит. Ну, э... Вы Она сказала, чем? Ну да, она сказала, что это мне. Я не знала, что она употребляет наркотики. Вагитно? Да. Он говорит, да один раз попробуешь, ничего страшного не будет. Ну. И вы не думали, что это важкий наркотик, серьезно? Да, я не думала. Уколола. Одразу же вколола? Да. Ну, я почувствовала эйфорию. Была энергия, знаете, ну так вот. вы втягнулись одразу? Да, да. Ну, Вначале периодически, раз в неделю, два раза в неделю потом чаще и чаще. Потом перешло в систему, я начала употреблять это ну, каждый день, и бывало и не по разу в день. Ну, потом начался опиум. Сколько роков это Два года. Сколько на тот час было Максимове? Ему было пять лет, когда я начала употреблять. Он видел вас в состоянии наркотического опьянения? Ну да, Видел, но он не видел, как сам, сам процесс. Сам не процесс, не бачит, но да. бачив вас ну, разобранную. Да, я... да, да, да. И как да. реагировал? Конечно, Максим переживал, что я постоянно бросала его одного. А вы его вообще одного кидали? Да. Он помогал собак выгуливал, этим зарабатывал деньги, да. У 6-7 роки ваш сын зарабатывал деньги? Да. А куда их отдавал? На еду тоже помогал, да. То есть он приносил деньги домой? Да, да, да. Зібирав метал ходив туже. А були моменти, коли ви були разом, ви щось з того часу пам'ятаєте чи все було як у тумані? Єдине, що я пам'ятаю, он хотів со мною очень погуляти. Я пам'ятаю, він постоянно говорив, с тобой з тобою, походимо, -то погуляем. погуляємо. Я всегда була занята. Чим занята? Наркотиками. Соседки узнали о том, що я принимаю наркотики. Вот они решили мне помочь, отправить меня в реабилитационный центр. Они мне предложили отправить Максима в лагерь летний. Я пошла в реабилитационный центр. У меня обнаружили туберкулез. Я жах. Только я легла в больницу, я, я узнала, что Максим оказывается не в пионерском лагере, а его отправили в, в интернат. Когда я вылечилась, приходят ко мне бумаги из суда по лишению родительских прав. Я не знала, ну как как продолжать жить. Естественно помогли мне кто? Друзья наркоманы, забыться. Ну все, и все я начала колоться. С тройным, наверное, усилием, чтобы забыться совсем. Вас позбавили батькиевских прав, але вы кажете, что вы сидели у в увязнении? То вас посадили за вживание? Да, да, да. За распространение. За вы и Рос Да. На скільки вас посадили? — На п'ять років. — П'ять років, і ви всі п'ять років провели за гратом? Так. Да. Як змінилося ваше життя під час в'язниці? Ну, я, я навчилася шити, я закінчила училище там. З наркотиками як З наркотиками все, ні. Це було легко кинути? Легко, так, да, там їх нету просто. Я настроїла себе, що мені потрібно відсидіти ці п'ять років, вийти и строит свою жизнь по новой. Как только меня посадили, я писала письма в службу по делам несовершеннолетних, чтобы поддерживать с ним связь. И где-то через год оттуда пришел ответ, что его установили уже. Помните день, когда вы в бачили сына? Да, я помню этот день. Он мне потом очень часто снился. Такой вот, как он ушел. Как будто он стоит под окном и зовет меня. Я говорю, Максим, ты вернулся, иди сюда. Этот сон меня преследует уже 11 лет. Я его вижу семилетним мальчиком, я не могу его себе сейчас представить, как он сейчас вырос. Как складывается ваше жизнь? Что вы делали и что делаете сейчас? Ну, я освободилась, устроилась работать по профессии, познакомилась с прекрасным человеком, мужем. Да, у меня есть двое маленьких детей. Ваня старший, ему 2,8. Миха, Мишка младший, ему год и два. Намагалась и Максима? Да, пыталась искать. Единственное, что я узнала, это то, что он живет в Одессе. И все. Сколько ему сейчас? 18 лет, уже взрослый. Він повнолітній, ну, да. і ви да. вже маєте законне право з ним зустрічатися, якщо він да, цього да, да, — да, да. Ви, коли розповідаєте про свою родину, абсолютно щаслива жінка. У вас є люблячий чоловік, який вас прийняв такою, якою ви є. Є двоє діточок. Чому вам вкрай необхідно знайти свого первістка? Тому що я розумію, яким мене запомнив. Вот. Бо я хочу, щоб у нього не було, якби. Как бы... тяжести на душе, что вот у него мать-наркоманка. Я просто помню, когда у нас на лагере идут две девчонки впереди меня, и я слышу их разговор. Ну, вот что мать хотела от меня, говорит, если она сама была наркоманкой, что она хотела, что она ждала, чтобы я была там английской королевой стала, знаете, вот так вот. И я понимаю, что это все-таки, ну, для него это, как его крест, то, что у него мать-наркоманка была. Я хочу, чтобы он увидел, что, я... ну, что у меня все хорошо, я хочу с ним... Начить просто я... я згодна з вами, що просто тягарі минулого дуже часто надають жити нашим близьким. І дуже хочеться, щоб вони були позбавлені цих комплексів. Mm -hmm. Тетяна, я дякую, що ви прийшли і рада, що ви визнали свої помилки. Ми всі сподіваємося, що син вас пробачить і рік, по тому ми побачимо вас на цій сцені вже двох Спасибо. Тетяна не бачила свого сина 11 років. Чи вийде вона зараз з ним? Або, можливо, Максима так і не удалось знайти? Без Максима. Ви не знайшли його. Найшла. Серйозно? Да. Давайте подивимось, яким видався ваш рік і чому син зараз не з вами. Давай. Я довго і і от сьогодні я знайшла нарешті, в інтернеті статтю, в якій пам'ять Максим. Тут навіть подзаголовок називається. Приятная неожиданность. Для меня это в самом деле приятная неожиданность. Здесь есть номер школы, в которую я поеду его искать дальше. Что за там директор? Заходите с целого пути. Ваше слово, ходим на Кто теперь известен? Коломит. У меня лишили родительских прав, и я его пытаюсь разыскать. Он был... Ну, в центрі називається центр реабілітації дітей. Угу. У нас немає у на них ні ни справ особових, нічого. Угу. Угу. Центр, якщо його забрав, він там перебував до того часу, поки його хтось У них всі є дані на дітей, але тут є таємниці усиновлення. Вони вам не дадуть їхній адреси. Ви не можете вже повернути дітей. Я прийшла в приют, в якому знаходився Максим. Тут рішетки. везде. Он ну, закрытого типа, сюда, конечно, никого не пускают, но я настойчивая. Буду пытаться добиться до директора и разузнать еще что-нибудь про Максима. Мы ж ничего не знаем, где, что, я, с кем, мы ничего не знаем. Я вышла от директора, ничего не знают. Он мне сказал, что я не узнаю, где Максим, и он уже взрослый. Потрясающая новость. Один очень отзывчивый человек помогло мне сделать огромный шаг. В общем, я знаю фамилию и имя Пекунов. Хочется ходить и людей, расцеловывать просто всех. сегодня вообще потрясло утро. Я был уже. Я позвонила своей племяннице. Она у супер хакер, которая буквально в две секунды мне нашла его в соцсетях. Его, конечно, зовут не Максим, но это он. Мне 19 лет, он такой парень. Вообще. Я не могу. Я нашла адрес его. Я долго думала, или же приехать туда сразу, или, может, найти номер телефона его. Ну, Решила остановиться на письме. Считаю, что это будет время для него прочитать, обдумать. Мне очень хотелось с тобой увидеться. Для этого я приеду в Одессу в эту субботу. Я буду ждать тебя в 14 в ресторане на улице Соболова, 19. Ну вот, мы с Ваней идем вместе с старшему брату нашему Максиму отп отправлять письма, да? Ага. Держу в руках письмо, которое через пару дней будет держать в руках Максим. Руки дома? И вот я в Одессе. Что меня ждет, я смутно представляю. Пол второго. Уже возле кафе. Очень переживаю. Часов часах без 22. Больше не буду ждать. без 23. Этого нет. Мне кажется, он уже не придет сегодня. пришел. Сколько часов вы сидели в том кафе? Часа четыре, наверное. Сидела возле окна, и постоянно смотрела в окно, ждала его. Мне показалось, что ну, там проходил парень, он так мельком заглянул в окно и убежал. Мне показалось, что это он. Я вначале думала, выбежать за ним, потом думаю, если он не решился, но я ему дала право выбора. Я попросила у него прощения в письме. Я ему написала, что очень хотелось бы с ним встретиться. Он в новой приемной семье, может быть, он не хотел как-то огорчать их мой образ жизни, который я вела, который он помнил. он не знает, изменилась ли я на самом деле, что я хочу на самом деле, он же не знает. Вы думывались с сыном э, про встречу листом, сделали да. ему листа, але кажется что нашли его старинку у соцсетей, почему не написала ему на этой сторинке про встречу? Ну потому что я хотела все-таки знаете, встретиться с ним лично и поговорить с ним, ну чтобы он увидел меня и ну как приличная встреча это совершенно другое, чем В соцсетях навіть почерк человека чоловіка То Тобто ви боялися відмови одразу і Конечно. чекали все ж таки на те, що він отримає листа і, можливо, прийде до вас на зустріч. На конверті я написала свій братний адрес, номер телефону написала там свій. Написали, як зараз живете, що у вас є родина. Да, дітки. я написала, що у мене є двоє младших синові. Ну, От що я очень хотіла би, щоб он з ними познайомився. А как отреагировали ваши близкие, когда вы вернулись после встречи, которая так и не произошла? Муж при встрече просто обнял меня. Говорит, Все равно пройдет время, вот ты с ним встретишься. Вы будете ждать или действовать? Буду действовать, потому что я понимаю, что он может просто обижен на меня. Может он злиться на меня. Может это будет единственная наша с ним встреча. Ну просто чтобы встретиться, чтобы ну, поговорить с ним. Сказала бы, что я его люблю. Я его всю жизнь любила и люблю. Я хочу обратиться к приемным родителям Максима. И я очень благодарна вам за то, что вы не дали моему сыну узнать, что такое детдом, что такое улица, что такое наркотики, что вы его воспитали хорошим человеком. Большое вам спасибо за моего сына. И за вашего сына тоже. Если, Максим, ты видишь эту передачу, я очень хочу с тобой встретиться. Может быть, ты меня так и не простишь. Дай мне такой шанс попросить у тебя прощения. Я слышу славу. Хотя бы подешать тебя за руку Обнять. Ірина, я вірю, що в житті кожен заслуговує шанс на вибачення. Я сподіваюся, що ви свій шанс ще отримаєте. Спасибо. Спасибо.